Так, еще вопрос. Какими объемами будем торговать и перед кем отчитываться? Объемы большие, а отчитываться будет у вас человек, не я. Кому стучишь? Мусорам ГНК? Что? Я никому не стучу. Ну говори, мусорам стучишь? Ты торчок вонючий. А вдруг он правда не стукач? Осторожность лишней не бывает. Надеюсь, я понятно объяснил, что будет со стукачами.